Всем привет! Вы на канале Живи Люли, с вами Лиля. И это мой завтрак. Я всегда завтракаю примерно одинаково, либо у меня бутербродики и чуть-чуть какого-нибудь салатика беру. Иногда вообще без салата, просто бутерброды, если опаздываю, и чай или кофе. В этот раз сделала себе чай. Утром кофе уже попила. Сейчас прошло несколько часов, решила еще чаечек попить. Вот, также бывает у меня вместо бутербродов чебурек, бывает сырники, но это прям очень-очень редко. Иногда яичницу, но тоже я, наверное, где-то месяца два уже не ела яйца. Не знаю почему, мне не идет. Ну вот вареное 1 или 2 раза съела яйцо и все. То есть буквально 2-3 месяца. Этот свист, кстати, не обращайте внимания, это у нас форточка открыта, и через щелку эту свистит ветер. Сейчас покажу, какая у нас погода сегодня хорошая. Закрыла я, чтобы не раздражал вас этот свист. Смотрите, небо какое голубое, солнышко светит, морозное утро. Очень классно, люблю, когда такая погода. Но не утро, уже день. Время уже 15 часов. Вот, сегодня я дома отдыхаю, наконец-то. Но не в плане, что мне надоело работать, а в плане то, что нога у меня болит немножко. Поэтому вчера почему-то второй день работы у меня она опять разболелась еще сильно. И опять начала я еще больше кашлять. Вот, хочу, короче, долечиться все-таки. Поэтому хорошо, в принципе, что у меня сейчас будет 3 дня выходных до воскресенья. Вот, потому что как раз есть шанс подлечиться. Может быть, съезжу в бассейн, там есть баня и соляная пещера. Прогрею себе, как говорится, хорошенечко на спине полежу в сауне. И в соляной пещере посижу, подышу соленым вот этим воздухом. Вот, как раз очень хорошо он должен кашель лечить. Возможно, съезжу, только не знаю когда, потому что сегодня что-то у меня сил нет. Я спала опять часа 3 только, проснулась, и вот после этого не спала. А сейчас у меня такое сонное состояние разбитое, хочется спать. Не знаю, может быть, посплю вечером, поеду в бассейн. А если нет, то, может быть, завтра. Но у меня еще завтра брови в 8 часов вечера. Поэтому тоже не уверена. Может быть, после бровей. Хотя после бровей сразу, по-моему, нельзя, да. Потому что она говорила тогда, в сауне не мочить нельзя. В сауне нельзя там недельку сидеть. Так что, наверное, может быть, даже хорошо бы сегодня поехать. Но у меня сил нет почему-то сегодня. Заварила себе еще ромашечку, я вам уже показывала. Вкус Филипперу, где-то 50 чем-то рублей у меня получается за 20 пакетиков. Заварила, смотрите, сразу 4 пакетика на 500 миллилитров. Более концентрированное, чтобы вышло. Вышел раствор, и я его буду пить по чуть-чуть в теплом виде. Он дезинфицирует, успокаивает. Ну, в общем, короче, этот антисептик как бы такой. Короче, я его пью, когда болею, да и так просто пью, потому что вечером, если его пить, он успокаивающее действие оказывает, и избавляет от тревоги и снижает уровень стресса. Вот можете даже почитать, что написано. Вообще, издревле его использовали именно лекарственную ромашку, именно как антисептик, ну, не противовирусный, а как просто антисептическое средство, в принципе, обеззараживающее, вот так можно сказать. Поэтому я его пью периодически. Ромашечку хорошо пить. И для желудка хорошо, и для горлышка хорошо. Мне кажется, он даже на кашель, ромашка, хорошо действует.
Сейчас поем, буду пить свои таблетки. Сегодня четверг. Вот вытащила четверг. Специально себе так указал, потому что английский все время путаю. Tuesday это четверг, но я путаю, поэтому я ЧТ себе написала, видите. У меня утром больше всего таблеток, а вечером только 3, а утром вот видите сколько. Витаминка, для памяти желтые таблеточки и 2 противотревожный антидепрессант. А вечером только успокаивающий противотревожное и от давления. А, еще утром тоже от давления. Сердечко, которое. Только что-то его тут не видно, где оно. Не положила я, что ли? Конкор еще утром. Нашла вот. Сердечко. От давления. Ну, снижает пульс даже больше, чем давление. А вот амлодипин, он снижает давление. Мы с мамой еще сделали вот такой салатик капустный. Мне очень он всегда нравился. С пахучим маслом. Этим семечковым маслом. Вот. Посолили. Помяли капустку, чтобы она посочнее была, морковочку сюда. Можно еще лимонный сок, кто любит, или немножечко уксуса. Но мы так делаем, без уксуса, просто маслица. Можно еще поперчить. К нам Масюша пришел, да, Мась? Да? Зайчка моя. Ты моя зайка. Где ты такая сладкая зайка? Где ты такая сладкая зайка? Мой малыш. Проснулся, Мась? Ты проснулся? Да. Мой сладкий такой. Ты такой мой сладкий. Ты мальчик мой хороший. Самый любимый мой мальчик. Да? Ты уже покушал, Масюш? Покушал? У тебя зевака моя. Зевака только проснулась. Господи. Ути, Господи. Зюзюка ты моя. Ты моя зюзюка, Мась. А? Ты после сна не очень разговорчивый, да, Масюнь? Конечно, когда есть хочу, тогда да, тогда пожалуйста. Я вам серенады тут под дверью петь начну. Смешной такой. Смешной такой серьезный кот. Смешной серьезный кот. Да. Серьезный такой. Балдюша моя. Ребят, как вы думаете, куда я собралась? Время 9 вечера. Я выспалась наконец-то, довольная, счастливая. И собралась в бассейн. Хочу вам показать, чего я с собой всегда беру. Вот, в первую очередь, конечно же, лекарства. Куда без них. Всякое бывает. То схватит живот, то чего. Смекта от поноса. Спумизан, если живот вздуется сильно. Конкор от давления. Салфеточки всегда со мной. Эти таблетки, которые я постоянно пью, вечерние вот с собой взяла. Сейчас поем, их выпью. Эти просто, ну, такие, знаете, обезболивающие здесь. Уголь здесь находится. Такие таблетки, которые могут понадобиться, в принципе, любому человеку. Это я раньше пила, Гептор еще не выбросила. И это надо выбросить, пустая. А это Панзинорм, тоже для переваривания. Если поджелудочная заболит, там, допустим. Здесь у меня остались вот как раз для переваривания Панзинорм и Пенталгин, обезболивающий препарат. Вот он, Пенталгин. Вот, всегда беру с собой от спазма что-нибудь, спазмолгон. Снимает вздутие и боли в животе. И также дюспоталин точно так же снимает спазмы. Гигиеничку всегда беру обратно, возвращаюсь, губы сохнут, чтобы не обветренные были. Она у меня такая, чуть-чуть дает нежный оттенок красного, прозрачный такой. Вот, что еще беру? Также всегда у меня лежит вот такой кошелечек прикрепленный, чтобы его, как говорится, не так легко можно было вытащить.
И здесь я всегда кладу определенную сумму, рублей 500. Они у меня всегда лежат в этом рюкзаке. Это рюкзак специальный для бассейна. Вот 500 рублей я беру с собой. И на случай, если я вдруг забуду кошелек, а мне нужно будет возвращаться домой, вот, денег не будет. Или я доеду до метро, а денег нет, короче. Всегда он у меня тут на всякий случай лежит. Вот, потом всегда беру с собой блокнотик и ручку. Люблю записывать, если что-то нужно, не в телефон, а вот по старинке. Если что-то вспомню, или, например, там тоже нужно будет подойти, допустим, по поводу карты, фитнес-карты, там, или записи каких-то, которые у меня есть. Ну, в общем, всякая фигня. Здесь дополнительная у меня сумочка. Если я вдруг зайду в магазин «Твой дом», там есть. Я в Вегас езжу в бассейн обычно. Вот, и если нужно будет какие-то продукты, не поместятся в рюкзак, я беру дополнительно сумочку. Также тампончики с собой беру на случай, если начнутся месячки, а я не предвидела этого. Мася мне помогает. Вот. Всегда беру с собой трусики чистые носочки. Вот, соответственно, хочется после душа уже одеть все чистенькое. Обязательно беру с собой вот такую бутылочку пустую. Там есть всегда горячая вода. Я с собой беру ромашку или, ну, в пакетиках, или обычный черный чай. Вот. И там, когда хожу в баню или в сауну, очень много с нас жидкости выходит. Я всегда пью, вот восполняю. Он любит у меня всякие веревочки. Масюша моя. Вот, обязательно в баню одеваю вот такую шапочку, кто парится, кто не ставится из шерсти, чтобы голова не болела. А то у меня сосуды очень слабые, и у меня постоянно, если я сижу дольше 5 минут, потом начинает голова болеть. Что тут у нас еще? Ну, понятное дело, что надо взять шлепки, купальник и шапочку. Шапочку, кстати, я потеряла, куда-то посеяла. Мне Наташа любезно свою отдала. Вот. Когда давно уже я у нее была, она мне отдала. Так. Еще обязательно халат с собой беру. Если там, например, уже надоело мне париться и плавать, я ложусь на лежак, одеваю халатик. Тепло, не мерзнешь. Вот шапочку она мне отдала, такую прикольную, золотую. Она, кстати, тряпочная. Мне нравятся тряпочные шапочки, чтобы, знаете, не как в презервативе голова была. Обязательно беру еще свое полотенце. Я его стелю обычно на лежак, либо им укрываюсь. Ну, как-то, когда вот просто на лежаке уже лежу, могу в YouTube что-то посмотреть, музыку послушать, пообщаться с подружками. Вот мой купальничек. Вот, что тут у нас еще? Ну, мыльно-рыльные беру всегда с собой. Это шампунь, гель для душа. Такие в маленьких бутылочках. Кстати, их я покупала еще в Икее тогда. Очень удобные. Они мягенькие, хорошо выдавливаются. Лактоцит, вот это для подмывания я всегда покупаю. И им же можно мыть все тело. Также у меня дезодорант, антиперспирант всегда с собой. И бритва. Если вдруг забыла перед этим побриться, то обязательно это делаю. Как бы там могу это сделать, в туалете. Ну, там, где тебя не видят, как говорится. Вот расчесочка маленькая. У меня волосы не длинные. После бассейна я всегда еду практически домой. Либо это будет уже ночь, когда людей особо нет. Я могу еще в твой дом зайти. Там круглосуточно он работает. Поэтому мне особо укладывать волосы не нужно. Беру маленькую расчесочку, достаточно этого.
Раньше еще косметичку таскала, но потом поняла, что она мне за ненадобностью. Я никогда там не крашусь после бассейна уже, потому что потом все равно еду домой спать. Какой смысл краситься, потом смывать опять, тереть лишний раз кожу, ресницы. Вот. Ну, в общем-то, наверное, это и все, что я беру с собой. А, вот у меня еще есть такая штучка. Я ее из Испании привезла. Нам в номер клали. Это чтобы протирать. Сейчас вам открою, посмотрите, какая прикольная. Обувь вытирать. Ну, губка для обуви. Ну, вот так выглядит, видите. Это поролон, пропитанный специальным средством для обуви. Я уже вытирала, видите, поэтому он черненький. Такая малюсечка, очень мало места занимает, видите. Беру с собой. Также всегда с собой беру зарядное устройство. Вот такое я вам показывала, большое купила. Оно заряжает, видите, сколько тут разные телефоны. У меня 2 телефона, как раз Type-C зарядка и микро USB, вот. И та подходит. В общем, он очень много. 2-3 телефона может зарядить за раз. Такой емкий аккумулятор. Ну, естественно, провода для зарядки. Вот я беру для 2 телефонов. Вот, обязательно беру вот такую штучку. Это там у них есть розетки, в принципе, но до розетки, а там одна только розетка, не дотянешься, если у тебя лежак не рядом, а где-то далеко. Тоже на 2 телефона, но можно оставить, в принципе, и пойти поплавать. За это время зарядится телефон. Так как я часто снимаю на видео, у меня очень быстро разряжается мой телефон из-за камеры. Это мои пакетики с чаем. Всегда с собой тоже таскаю. Здесь также сахарозаменитель и немножко кофе есть еще. Я пересыпала отдельно в такой пластиковый этот. Вот сахарозаменитель. Стевия с собой беру. Ну, кстати, вот эта стевия почему-то не горчит. Хорошая. В твоем доме покупала. Маленькие таблеточки такие. Кофе вот сюда насыпаю чуть-чуть. Ну, я так делаю, знаете, чтобы чисто запах был кофе, а подкрашенная водичка, там 1/4 чайной ложки на 400 миллилитров воды. Так что это одно название от кофе. И вот у меня есть такая маленькая ложечка с собой. Ведь уже в кофе вся испачканная, надо пойти помыть. Ну и все, больше ничего с собой не беру. Беру вас сегодня с собой в бассейн. В бассейн я поеду на такси, потому что мне там ехать далеко, неудобно. Кстати, вот еще всегда беру напальчник. Если вдруг порежу палец, можно будет одеть вот так вот, забинтовать его и одеть напальчник, чтобы не мокло. Вот, в общем. На такси почему? Потому что у меня там сначала на метро, потом на автобусе. Автобус надо долго ждать, там всегда очень долго автобусы не ходят. Ну, промежуток между автобусами очень большой. А я еще болею, подкашливаю, не хочу простудиться еще больше. Вот, плюс добираться будет очень долго. А сейчас время уже и так почти 9 вечера. Вот, хочется до 12 как бы все успеть. Ну, я имею в виду хотя бы... Там, по-моему, в 2 часа ночи закрывается, выключается гидромассаж и закрывается эти сауны. Ну, не то, что закрываются, они просто выключаются, они холодные становятся. Поэтому я хочу до этого времени успеть и попариться, и в гидромассаже посидеть. Вот. А бассейн, соответственно, можно до утра плавать, до 6. Ну, вообще круглосуточно там, в принципе, можно плавать. Вот, поэтому хочу до 2 часов ночи успеть попариться, и потом обратно я тоже на такси, соответственно, поеду. После распаривания не буду ждать никаких автобусов. Вот. У нас такси стоит, конечно, не очень дешево уже стало. Раньше я за 250 рублей добирала, сейчас уже около 400, если удастся найти не очень дорого. Вечером обычно дешевле бывает, ночью еще дешевле. То где-то 400-450 такси у нас стоит.
Но так как я езжу, блин, в этот бассейн не так часто, за последние 2 месяца, наверно, первый раз, вот, тем более я еду специально, чтобы попариться, чтобы выздороветь. И это для работы нужно, иначе я не смогу работать. Второй раз меня на больничный никто не посадит. Поэтому, в общем, что беру обязательно с собой дезинфицирующий антисептический гель. У меня вот такой вот остался, но я потом сюда просто спирт наливаю. Спирт я покупаю сразу в больших баклажках по 5 литров. 5 литров, 2 баклажки. У меня есть человек уже, через которого я покупаю спирт. И мне хватает на года 2, наверное, точно. Вот, обрабатываю разные поверхности спиртом. Периодически ручки дверей, телефона, еще что-то. Ну, короче, где надо, там и использую спирт. Лоток кошачий после мытья могу побрызгать. Вот, если кота вырвет, допустим, тоже вытираю и брызгаю это место спиртом, чтобы продезинфицировать. В общем, всегда беру, потому что я часто там в шоколаднице сижу, пью. У меня там есть абонемент на кофе, я покупала за 3000 30 напитков. И сейчас у меня немножко еще осталось, не знаю, действует он до сих пор еще или нет. Иногда беру, в общем, мне получается теперь бесплатно, потому что уже оплатила тогда. Вот. Беру кофе и какой-нибудь десертик или просто без ничего. И руки, соответственно, перед этим надо обработать обязательно. Не искать туалет, а вот я беру антисептик всегда с собой. Еще хотела вам рассказать про честный знак. Мне моя подписчица одна, которая мне писала посылочку со сладостями, помните, вот она мне сказала, что есть приложение, называется «Честный знак». Выглядит эмблемка как желтый квадрат, и внутри там серая галочка в сером таком квадратике. Короче, в этом приложении можно проверить все продукты, все товары, какие у вас есть, с QR-кодом. Вот. Короче, просканировать этот QR-код и посмотреть, откуда этот товар, подделка, не подделка, откуда его везут. Даже посмотреть, откуда, ну, с каких ферм везут молоко, допустим. Вот. Ну, короче, оно как бы доказывает подлинность товара. Можно, если этого знака вообще нет, ну, то есть QR-кода нет на продукте, значит, это не очень хорошо. Можно оставить жалобу. То есть можете сфотографировать этот продукт и отправить там. Есть жалоба, ну, в этом же приложении есть способ отправить жалобу, короче. И еще вам за это какой-то там подарок от партнера дадут. Вот, в общем, очень прикольно. Я узнала об этом. Также можно парфюм таким образом определять. Сейчас покажу, что такое QR-код, кто не знает. Ну вот, например, вот это штрих-код, не QR-код. А вот этот маленький квадратик, видите, вот это и есть QR-код. Вот в некоторых продуктах нет QR-кода. Вот это плохо. Но это просто старый продукт. Возможно, раньше еще такого знака не было, он только появился. Вот это штрих-код, видите? А нам нужно, чтобы был QR-код. Это квадратик такой. Сейчас посмотрим, есть ли он здесь. Это у меня куркумин. Я покупала его уже давно. Возможно, еще тогда и не было. Что-то я не вижу, короче. Вот. А здесь, видите, есть. Вот он. Перед бассейном сейчас хожу в ванну. Сразу одену на себя купальник, потому что не люблю переодеваться при людях. Вот. И как бы, ну, и мыться особо тоже не люблю при людях, когда на тебя напротив стоит женщина какая-нибудь и смотрит. Вот, так что вот так. Ну, вот так я выгляжу. Мой купальник. Кстати, Спида рекомендую всем. Хорошая фирма. По-моему, Спидода называется. Вот это
ихняя эмблема, галочка такая горизонтальная. Вот, они очень классные. Этому купальнику я уже не знаю, лет 7, наверное. И он хорошо выглядит, при этом не обесцветился, не растянулся. Яркие вот эти полосы, они так и остались яркими. Короче, очень классный купальник. Мне очень он нравится. Здесь двойная ткань. Здесь как бы идет нету косточек, но идет как бы утяжка такая, как будто бы грудь приподнимается, поддерживается. Мне нравится. И при этом, кстати, не приплюскивает грудь. И вот такой худи я одела сверху. Трусики, лифчики. Лифчики не буду с собой брать. Сразу куртку уже одену и домой поеду. Трусики, носочки я с собой взяла. Вот. Потом, соответственно, купальник уже там сниму и одену то, что с собой взяла. Очень удобно. Кстати, это вместо шапки капюшон вот так вот удобно одевать. Завязал, затянул, и сверху капюшон от куртки, и все. И не надо с собой ничего таскать, там эти шарфы вечно теряются. Вечно эти шапки, не знаешь, куда их деть, в рукав засовываешь, они, бывает, выпадают. Ну, короче, вот, мне нравится, как это выглядит. И нравятся вот эти вот разрезики по бокам. Прикольненькие. Вот. В общем, короче, я не стала ничего не укладываться, не краситься. Какой смысл? Все равно в бассейн едешь. Все с тебя там смоется, если косметику наносить. Вот. Голова все равно шапочку одену. Короче, на такси тем более. В общем, короче, ничего не стала укладывать. Просто расчесалась и все. И в ванну сходила. Сейчас носки одену еще. Замучил этот насморк. Сопли эти замучили. Пойду хоть попарюсь. Может быть, немножко лучше станет. Прогрею свои легкие бронхи и трахеи. Этот першит прямо и отсюда, как будто бы еще сидит что-то внутри. О, играют в баскетбол, сетку натянули. Как я давно здесь не была. Кстати, так светло стало. Мне кажется, лампы добавили или поменяли. Я уж тут месяца 2 не была, получается. Ой, свободный гидромассаж. Сейчас пойду залезу как раз. И с вами поснимаю. Соляная моя пещера. Свободненькая тоже. Люблю вечером ходить, никого нет. Только свободных лежаков тоже почему-то нет. Хотя вроде бы народу немного. А что-то не могу найти свободный лежак. Везде занято. Вообще ни одного нет. Класс. Повесила сюда пока временно. Тут есть эти крючки. Сейчас залезу. Гидромассажик. Надо было взять наушники, забыла я. Но пока никого нет, залезу понежусь. Ой, красота какая. Мне так нравится. Да. Булькает так все классно. Вот такая теплая водичка, вообще супер. Потолок мне здесь очень нравится. Смотрите, какой красивый. Буйство красок. Помассирую сейчас свой животик, бока.
А, еще вот тут вот холку помассирую. У меня здесь горбик вырос. Вот, тут есть нижние и верхние потоки воды. Вот, нижние я массирую обычно бедра и живот, а верхние как раз шею. Очень удобно. Завтра поеду, коррекцию бровей сделаю. Вот это надо удлинить бровь. Видите, тут длиннее, а тут короче. И она как будто более полукругом идет аркой, а это более прямая. Надо сказать мастеру моему. Ой, как же хорошо, ребят. Так давно не была в бассейне, вообще соскучилась. То болела, то у меня все кости, мышцы болели, ноги. То я так уставала, что мне вообще не до бассейна было. Сейчас прямо в самый раз. Супер. Сейчас потом еще пойду в этот, как ее, в соляную пещеру, погреюсь и подышу соленым воздухом. Тут еще есть сауна сухая и турецкая баня влажная. Но я показывала вам в других видео своих. Вчера поела рыбки соленой, и вот видите, уже отеки какие под глазами. Сегодня встала на весы, уже 105 килограмм, представляете? Просто рыбки поела, и сразу жидкость сильно задержалась, отеки пошли и так далее. Так что надо на бессоляную диету садиться. Ну, либо по минимуму есть соленые. А я очень люблю соленые огурцы, люблю соленые помидорчики, вот эти вот маринованные грибочки, квашеную капусту, рыбку соленую люблю. Так что, блин, я вообще очень люблю соленые. Те же маслины, там, оливки, они же тоже все соленые. Колбасы тоже все там соли дофига. Поэтому, наверное, у меня и вес растет. Отеки. Ребят, так классно. Короче, там в турецкой сауне, где паровая баня, вот, там мужчина, короче, набирает в мыльные мешки воздух и выдавливает пеной. Кто был в Турции на первом массаже до загара, вот есть у них такая пилинг-массаж. Вот там с помощью таких мешков делают массаж. Кто был в Турции, тот знает. Так классно. Вот, правда, до меня очередь не дошла, он устал, ушел. Ну, прикольно, короче. Сейчас вам покажу еще соляную пещеру. Вот, видите, никого нет здесь сейчас. Хорошо. Сейчас посижу немножко, подышу. А вот здесь вот с этой дырочки выходит соленый воздух. И вообще все стены из соли, я уже говорила. Эти плитки вот эти каменные, они из соли сделаны. Хотела поехать завтра в бассейн, потому что у меня 3 дня будет выходных. Хотела сегодня полностью отлежаться, отдохнуть, завтра поехать в бассейн. Вот. И послезавтра уже день тоже будет как бы отдыха и перед работой, чтобы не устать сильно никуда. Не хотела. Вот. В итоге я же вспомнила, что у меня эти брови, а брови они только в 8 вечера у меня. А после бровей мне нельзя уже ни в баню, ни в теплые места, где там потеешь, туда нельзя, короче. Желательно не мочить там какое-то время, недельку, короче. В паровые, в сауну никуда не ходить. Поэтому я вспомнила. Вот, а до бровей я не хотела ехать, потому что
Ну, во-первых, я встаю всегда поздно, вы знаете, часов 15, там где-то 16, а то и позже, 17 бывает встаю. Вот, а во-вторых, я как бы после бассейна уже вообще никуда не хочу ехать с распаренной кожей, хочется уже домой, чаек там с вареницем или с медом и с лимоном, и полежать уже, какой-нибудь фильм посмотреть или просто уже дрыхнуть, завалиться, короче. Намочила голову холодной водой. В турецкой сауне стало в турецкой бане сейчас стало прям жарко очень. Раньше еле-еле тепло было, а сейчас прям очень жарко, и я холодной водой там сидела, себя поливала. Там кран есть с водой. Вот это, кстати, классно, то, что кран есть с водой, и можно себя так полить, короче, охладить чуть-чуть. Это хорошо, кстати, для сосудов, то есть они расширяются и от холодной воды сужаются. И когда идет вот такая перепад температур, то сосуды, они тренируются. То есть это хорошо для сердечной системы, для сердечно-кровеносной. Хочу сходить в обычную сауну с водичкой, ну, с чаем. О, классно, никого нет. Как раз вам покажу, как она выглядит. Мне нравится. Сегодня целый день переписываюсь с подружками разными. Меня пригласили в кино сразу 3 подруги одновременно. И все 3 Наташи. Не знаю, я вам говорила уже или нет. Или забыла. Вот. Кстати, в сауну, наверное, нельзя с телефоном. Выйду-ка я на всякий случай, а то еще испорчу его. Ну вот. Такие дела. В соляную пойду лучше. Там не так жарко. Ну вот, и я, короче, не могла согласиться, потому что подкашливаю. Вот, и сплю до обеда. Короче, когда? Ну, вроде как некогда, потому что сегодня хотела съездить еще в бассейн, на Брови, потом. Можно было, конечно, днем, но я боюсь, что, учитывая, что я полуночница, ночью не сплю, чуть ли не до 5, там, до 6 утра, то не могу встать рано. Соответственно, что там, на 1 час встречаться тоже не хочется, потом ехать на Брови. Ну, в общем, короче, я отказала всем. Жалко, конечно, но многие мне писали. Вот, но сейчас у меня еще одна новая подружка появилась, ее Наташа зовут тоже, кстати. У меня столько Наташ. Вот, но она, кстати, тоже сейчас ставит двери у себя в квартире. И вот мы сейчас обмениваемся информацией. Целый день сегодня переписывались по поводу ремонта дверей. Она мне свои фотки присылала, я свои. Обсуждали, какие там должны быть зазоры, какие стены ровные, неровные, у кого какие были, сколько стоили эти двери, там сколько ремонт стоил, как быстро ей сделали их, как быстро мне сделали, ну и так далее, и так далее. Короче, выяснилось, что, оказывается, наши двери очень тоже дорогие, обалдеть. Она мне когда сказала, что у нее одна дверь стоит 30 тысяч, я чуть в осадок не упала. Но потом, когда я поискала по фотографии своей двери в интернете, я нашла по стоимости где-то около 11 с чем-то тысяч за одну дверь, но это только полотно, без комплектации. А если еще туда добавлять всякие там откосы, ручки, замок, еще там чего-то, ну, короче, кучу вот этого всего, наличники, то еще выходит, ну, короче, около 20 тысяч у меня одна дверь выходит, моя.
Я в шоке, откуда гость взял эти деньги, когда мы еще, женаты были. Но он вообще-то в конце, конечно, скрывал от меня свою зарплату. Последние лет 5, может, даже 10. Он не говорил, сколько он получает. Вот, все говорил, что так же, типа сумма не особо увеличилась. Вот, но при этом мне как давал определенную сумму, так и давал. То есть как бы у него зарплата росла, но мне он больше не давал. И тратил эти деньги на то, что считал нужным. Вот он собирался сделать ремонт в нашей квартире, тогда купил двери уже, обои купил. Но не полностью весь ремонт, он хотел в коридоре сделать и в комнате моей дочки, нашей дочки. И еще ванну и туалет. Ну, как бы для туалета и ванны он ничего не купил, а для коридора, в принципе, для квартиры купил вот эти двери. И также обои в дочкину комнату он почти доклеил. Потом Сережа там до конца уже доклеивал за этим, там, где окно, он уже доклеил, мой брат, и за вторым шкафом. Вот. И также мы нанимали, доклеивали вот обои в коридоре. Тоже он начал, мой муж бывший, половину сделал, половину поклеил стены, вторая стена осталась непоклеенная. Вот тоже мама нанимала, Сережа искал нам на profi.ru. Вот, за 10, по-моему, или за 12 тысяч нам поклеили, плинтуса приклеили. Неплохо сделали, нормально. Убрали провода в короб, чтобы они не торчали. Вот. Вот такие дела. Спрашивали, сколько стоит установка дверей. Нам обошлась 21 тысячу, мама сказала. А вот моя новая знакомая Наташа, она сказала, что она за 25 поставила, но у нее одна дверь двойная. Поэтому, в принципе, это нормально. И ей сделали не как нам за 2 дня выноса мозга, а ей сделали за 1 день. Плюс еще ко всему, что с 9 часов, не с 7, как у нас было. И еще с часу до 3 он перерыв делал, то есть как бы нельзя было ни сверлить, ни пилить. Вот, у нее, видимо, получше. Но она сказала, что она покупала эти двери на сайте Двери.ру, и там же были мастера, которые эти двери устанавливают. То есть, видимо, достаточно опытные. А на Profi.ru, скорее всего, просто любители, которые сами на себя работают. Вот. И заказов у них не очень много, скорее всего, рука не набита, поэтому так долго все делали. И плюс еще он все время ругался, что у нас кривые стены, что зачем он связался с нашим заказом, что ему как бы вообще тяжело это все делать, что если бы он знал, он бы не взял этот заказ за 21 тысячу. И так далее, и так далее. То есть он каждый там чуть ли не 10-15 минут звал мою маму, показывал, что вот видите, тут криво, вот видите, я это не смогу сделать, или там мне надо сильно постараться, как будто бы набивал себе цену, чтобы мы ему подняли как бы оплату. Вот. Но мама моя сказала, что нет, как договорились, так договорились. Как бы вы же видели, на что вы шли. Вы пришли и посмотрели, какие у нас стены, посмотрели, какие у нас двери, пороги и так далее. Уже только после этого начали работу. Вот, если вы начали, согласились, значит, что сейчас набивать, как бы, да, эту цену на свою работу. Так тоже не делается, мы тоже рассчитывали на определенную сумму. Если бы, надо было сказать, изначально вы отказались бы, вот, как бы мы бы нашли другого, да, человека. А то он начал уже делать, потом начал набивать цену. Вот. Не мог бы, не мог, сказал бы нет. Вот, а раз согласился, значит может. Тут тоже хорошо потеешь в этой соляной комнате. Мне нравится. Время уже 2 час ночи. Обратно, естественно, я тоже на такси поеду. Единственное, что мне не нравится здесь,
телефон, представляете, перегрелся, вышла надпись, что вы не можете снимать на видеокамеру, так как температура телефона очень высокая. То есть он, видимо, может взорваться, если продолжать снимать. И он автоматически отключил мне видеокамеру. Ну так вот, короче, я не помню же, о чем я говорила. Но буду, наверное, этот влог заканчивать. Буду с вами прощаться. Если еще что-то вспомню, уже в другом влоге увидите меня. Всем пока-пока. Вспомнила я, что мне здесь не нравится. То, что в 2 часа отключают гидромассаж. Джакузи, короче, другими словами. И какие-либо струи воды, которые в бассейне находятся. Также сауну, турецкую баню и соляную комнату. И до 6 утра не включают гидромассаж, а сауну вообще в 8 включают, и соляную комнату тоже в 8. Так что вот так. Ну ладно, всем пока.